Ну, мы Сергей обсуждали этот момент, что город это во многом имя. То есть люди жили везде на земле, да, у каждого населенного пункта есть предшественник. Что такое вот город, да, для всего? Я считаю, что это имя. С того момента, когда город был назван так, как только появился там указа о том, что ну, выбрано место, да. Сначала появилось имя, что называть его Херсоном, а потом выбрали конкретное место. Вот верно, когда Миша не имя сначала, а все-таки Идея. Ну, смысл его существования я имею ну, вот в виду хронологическое начало. Это предыстория. Нет, я не закончил. Кроме случаев, когда есть четкое переименование. У вот Херсона не было никаких переименований. Был город Херсон, вот он так и до сих пор существует. А вот, например, был город Кизикермен, его взяли и переименовали в Береслав вот здесь вот уже начинать историю Береслава, со слова Береслав уже нельзя, был город он именовался Кизикерменом уже в русской истории да, тут есть Шахин Кермен Каховка да. то же самое касается во многом и Одессы был город э, Хаджубей, его просто указом переименовали в Одессу то есть Одессу нельзя начинать со слова Одесса, хронологически потому что был на его месте четкий явный предшественник но в отношении Херсона Такого нет. Вот Херсон приходится, может, кому-то это не нравится, не знаю почему, но Херсон, историю города, не предысторию, а историю, надо начинать с Указа. А в отличие от Береслава, Одессы, там у нас есть гораздо более древнее, вот тут тот же Геническ. Это Ченышки. даже не переименование, это просто адаптация татарского слова энич как он чинешка да, или ачаков да это ж просто из измененное слово ачикале да то есть эти города конечно древнее Херсона, они существовали именно как города с той же функцией почти там вот вот это очень важно понять вот эту вот логику иначе мы начнем искать на месте любого населенного пункта там можно найти каких-нибудь я не знаю неандертальцев еще что-то и говорить что там нашему городу много тысяч лет Тут не треба гнатися тупо за какой то датой. І опять же, не нужно тут під конъюнктуру підстраюватися. От я чого я не люблю політичну кон'юнктуру, яка історія починає збиватися. Якраз хочу вдогонку вам сказати, що саме для того, щоб уникнути цієї політичної кон'юнктури, якраз потрібно широко проінформувати да, да. фахові обговори. надбання. Які вже існують, до яких реально, от я по собі як споживач цієї інформації, я заявляю, що я маю маю не то, що обмежений просто в побуті. Вона мені дуже мало була потрібна до того моменту, коли виникло питання: ми святкуємо. А що ж ми святкуємо? Обговорю. але це можливо буде темою наступних наших розмов. Я хотів би ще сказати, що цікаво, що герб Херсона майбутній і полк з назвою Херсонський виник раніше на два роки, ніж сам Херсон офіційно, бо в 1776 році з козаків перевійської паланки формується Херсонський пікінерний полк, і йому як і майбутньому місту присвоюється цей герб в червоному полі на зеленій землі Золотий восьми православний хрест. Якраз, оскільки Херсон названий на честь Херсонеса, звідки Русь охрестилася. От тобі ще два години тут вже прибавилося. <рес> Ні, це не два роки, а тут взагалі це удивительне відкриття Алексій зробив. А, це... Дорогі, і Секундочку, і я, я просто дещо не да, Чому це герб не тільки полку, але й міста? Що починаючи від 1712 року, Петровський указ, коли полкам присвоювалися герби міст, на честь яких вони названі. І указ цей ніхто не скасовував на момент Катерини II. І. і герб цей проіснував аж до часів Павла І, тільки тоді був підданий забуттю, як і все, в принципі, всі діяння Путьомкіна. Дуже чудово, дякую. І до речі, від цього герба відхрещуються наші депутати. Як коли я пропонував його повернути місто? Дійсно, це перший герб. Ну під ми ям хрестили, такий повинен бути. Ви з язика знімаєте наступну тему. Тобто ми позначили ще одну тему для можливо наших зустрічей безпосередньо стосовно Добре. символіки міста. Добре. Вот. <как> ну, <как> поделюсь, <как> добавить, что у Херсона тут удивительная история создания города, самого основания. Тем, что первое распоряжение об основании города, оно было в 1975 году. Домой. И вот эти три года шли поиски этого места. Но зато тогда была создана Херсонская епархия, Херсонский уезд. Города еще не было, а это уже было. И вот этот герб еще будущему городу уже тоже был утвержден. Это очень любопытно. Так, я выбачаюсь.